анекдотів. Повертайся якось до свічної стопи, до свого джипа. Тут раз бачить поруч машину, це тобі за лікаря спасіння. Дуже вже воно, знаєш, приємно. А я таки не збираю на власне дорогу. Щоб я річку. Опусти оружие. Опусти оружие. Парень, оружие спрячь. Да и люди. Убрать оружие. У солдата вечность. Сталкер, убери оружие. Ее со старости не пугай. Опусти ствол. Кукушка. Хреново тут. Оружие спрячь, сталкер. Просить не у кого. Давай-ка, прячь ствол. Ствол прибери. А вот что я еще слышал. Без оружия в руках, понятно? Заблудился сталкер. Идешь, кричит. Люди, ау, эй, кто-нибудь. Оружие прибери, дружище. Вдруг его шлеп сзади по плечу кто-то. Он оборачивается, а там здоровенная такая, ну, страхолюдная тварюга. И говорит ему печально. Ты чего тут разорался, сталкер? Так я это, того, заблудился я. Опусти оружие. Думаю, может, хоть кто услышит. Тварюга вздыхает. Ну, я услышала. Парень, оружие спрячь. Опусти оружие. Ёлки-палки. Опусти оружие. Hey, hey, hey! Hold, Stalker! You're on freedom territory. Done with these, but they got what they deserved. Oh yeah. Thinking that's... anarchists. I'm going to get you sooner or later.
staring at, scumbag? Don't you worry. I'm going to get you sooner or later. Не будет разговора, сталкер. Подумал, да и говорит: ладно, монстры, шмонстры, это понятно, зомби еще туда-сюда, но нас-то, контролера, чего бояться-то? Ничего тогда, да 100 лет ему в обед, и вот такая борода. Кто жив останется? What are you staring at, scumbag? Don't you worry. I'm going to get you sooner or later. А вот что я еще слышал. Заблудился сталкер. Идет и кричит: люди! Эй, кто-нибудь! Вдруг его шлеп сзади по плечу кто-то. Он оборачивается, а там здоровенная такая, ну, страхолюдная тварюга. И говорит ему печально: ты чего тут разорался, сталкер? Так я это, того, ну, заблудился я. Думаю, может, хоть кто услышит. Тварюга вздыхает: ну, я услышала. А смысл? А хорошо. Погода, погода. Что такая переменчивая. Зона. Да мы все теперь в зоне. С головы до ног. Я без карты уже по ней где хочешь могу. Однако дерьмово ситуевина складывается. Сколько уже тут паримся, а подмоги почти никакой. Ну вот, значит, учит контролер слепого пса заднее сальто делать. Запрело. А тут зомби мимо проходит. Ну, останавливается, смотрит так скептически и говорит: да нет, фигня это, не выйдет ничего. Кончай страдать. А этот циркач отвечает ему строго: я тебе дам, фигня. Скажем, ты вот, сталкер, тоже вначале не особенно послушный был. Ну и в чем тут соль? Я опять забыл старые закладки проверить. Как бы не пошуровал никто. Ну, если повезет, найдем тех, кто все это устроил, и поговорим. Душевно так поговорим. По-мужски. Да, вот она, работа. Других защищать. Узнать бы еще, кто за весь этот цирк ответить должен. А такое слышали? Идет молодой сталкер по зоне. Вдруг озеро, которого на карте нету. Он туда-сюда, а потом смотрит, какой-то мужик неподалеку маячит. Ну, молодой к нему и спрашивает: уважаемый, как бы мне это озеро-то обойти? Тот отвечает: пошли, мне по дороге покажу. Ну, идут, идут, а молодой спрашивает: вы, наверное, каждый кустик тут знаете. Знаете, раз без оружия ходить не боитесь. Мужик смеется: кого тут, говорит, бояться-то? Ну,
ствол унес. Настрій гірше не буває. І гадство навкруги суцільне. Лише мокрого снігу для повного щастя. Зараю я вам зараз, друзяки, музику файну. За нашу свободу, браття! Не відступаймо, браття! За нашу свободу, браття! Перед собою! Не відступаймо, браття! За нашу свободу, браття! Ты мертвый!
прикрий, я обхожу! Холера ясно, що ти пристав? Я в обхід, постережи його! Ізди це, потім поговоримо! Та чи ти здурів, тут стріляють трохи! Ну, у тебе іншого часу нема, то скажи мені. Beep.
воля! Вперед! Вперед за волю! Вперед, братья! Бо маємо час і маємо натхнення! Не відступаємо, братья! Уж я за тебя доберусь!